Бля, это бешеный кот. Все. Мой вердикт. Бешеный кот. Автор подписал тревожное. Мне кажется... Одно и то же? Ну, реально одно и то же. Ну да. На суете всегда. Все, блядь. Почему нет? Почему нет? Почему нет? Подожди, еще раз ты сказал. Я бешеный. А автор сказал? Я говорю. Автор говорит. Что автор говорит? Тревожное. Ну что, она в депрессии, что ли? Бешеный и тревожный — это разные вещи. Бешеный — это когда она тебя царапает и так далее, а тревожный — это когда она боится там и так далее. Это разные вещи. Все,